Привет всем! Рассольник на мясном бульоне. Рассольник это суп, который основан на соленых огурцах или рассоле. Сначала нужно сварить мясной бульон. Все ингредиенты есть внизу в описании под видео или остановите видео и прочитайте. Каструлю налить воды, положить мясо, чайную ложку соли и дать закипеть. Только вода закипела, вылить воду, вымыть мясо и залить чистой водой. Так у нас получится чистый бульон. Положить все овощи, посолить, специи положить, чеснок, лавровый лист и перец горошком черный прикрыть крышкой, варить на очень маленьком огне. Когда поварилось минут 15-20, убрать морковь, лук, сельдерий или петрушку, лавровый листок из бульона. И продолжать варить бульон до готовности мяса. Когда мясо полностью сварилось, добавить воду, положить картошку, ложку риса и варить 15 минут до готовности риса и картошки. За это время нужно сделать вкусную зажарку. Все ингредиенты есть в описании под видео или остановите видео и прочитайте. Сначала нужно Натереть на крупной терке огурцы, нарезать лук мелко. Натереть морковь на крупной терке. И обжарить на растительном масле лук. Морковь положите немножко соли сразу. Хотя и огурцы соленые, но так лук и солью вкусит сок. Немножко обжарить так, чтобы лук только побелел. И добавить сразу тертые огурцы. Петрушку. И сразу положить сметану. и огурцы тушить с луком и морковью в сметане, пока лук не станет мягким полностью. Если вы видите, что очень густое получается, тогда можно долить немножко рассолу из огурцов. Зажарку добавить в бульон мясной, перемешать, оставить на одну минуту, чтобы все вместе покипело, положить петрушку и приятного аппетита. Смотрите мои другие видео, комментируйте. Желаю всем здоровья, удачи, пока.